что? Погода просто издевается. А я снова делаю маску от Holy Land, которую мне прислали с сайта pharmacosmetica.ru. Обалденная маска. Первый раз мне очень понравился эффект. Надеюсь, что после второго раза будет даже лучше, потому что накопительный эффект, надеюсь, эта маска имеет. Вот. Сейчас я не очень могу разговаривать, потому что, конечно, она все стягивает, но маска очень хорошая. Быстрый аутфит. Я практически вся в манго, кроме сапог и сумки. Джинсы манго, водолазка манго, куртка весенняя коллекция манго, черные ботфорты на плоской подошве это Ля Редут и сумка Себея такая. Для макияжа времени нет, только губы накрасила и немножко брови гелем уложила. Едем мы по магазинам, по строительным, по магазинам техники. Хочу посмотреть сегодня маленький фотоаппарат, чтобы было удобнее снимать влоги. Надеюсь, получится найти. Вот. И хотим еще купить наконец-то декоративный камень для нашего камина, чтобы его обложить. Уже давно это дело ждет. Вот, надеюсь, сегодня у нас все получится. Так что поехали. Какой ты хочешь? Вот это ничего, не? Ну да. Или вот такой. То есть вот это посимпатичнее. Потому что он как... Более рельефный какой-то, более... Ну вот это как кирпичи, а вот этот как песчаник, камень. Да, это как под камушек, да. А вот тот... Тут мы смотрели, да, он с черным этим вот так и Да. идет. Ну или вот тот, или вот этот. Он тоненький вообще. Погодка. Класс. Зашли мы в пару магазинов, посмотрели фотоаппарат. Наверное, я все-таки поищу в интернет-магазинах. И еще посмотрели шкаф. Но тоже что-то, какой-то у нас выбор такой не очень. И, скорее всего, мы тоже вернемся к Икее. Будем заказывать там. Дом, милый дом. Так, ну, фотоаппарат мы так и не нашли. Купили кучу хозяйственных товаров, которые у нас позаканчивались. И сейчас будем собираться в гости. Сегодня мы идем к друзьям. Да? Смотри, какой он клевый парень. Клевый. В шапке. В маминой шапке. Тоже хочешь сюда? Сюрприз! Сейчас час ночи, и я только начинаю монтировать вчерашний влог. Видимо, выспаться мне вообще не суждено. Но что делать, раз уж я взялась за этот влогтябрь, нужно постараться делать все вовремя. Итак, мы пришли с гостей, посидели мы, ну так, хорошо, с хорошими друзьями всегда хорошо сидим. Мои все уже уснули. Я сейчас разбираю покупки. Кстати, сегодня заезжали в Чистодом. Купили для дома всякие штуки, которые у нас позаканчивались. Это такие базовые вещи, которые покупаем мы постоянно и просто обновляем, когда они заканчиваются. Например, ватные палочки. Фирма Bella, моя любимая. Также ватные диски, тоже от фирмы Bella. Тоже самые любимые. Всегда их и наберу. Наконец-то я купила шампунь Natura Siberica для жирных волос именно. Хотела еще взять бальзам тоже для жирных волос, но, к сожалению, из этой серии не было. Другие решила не брать, потому что есть у меня еще те, которые нужно допользовать. Так что уж
когда найду именно для жирных, возьму его. Потом купила я вот такую вот перчаточку-мочалку, потому что мне нравятся вот такие именно, они легкие, одеваются на руку и очень, ну, как бы мне нравится мыться именно ими, они хорошо скрабируют, так очень нежная кожа после них получается. У меня одна такая есть, но я ее положила уже в свой рюкзак, с которым я хожу на тренировки. Ну и купила эту, чтобы не перекладывать вечно из рюкзака в ванную, чтобы это была уже лежала там. Также купила пасту. Взяла Локалют, это профилактическая зубная паста с альпийскими горными минералами. Не видела раньше именно с альпийскими этими минералами, поэтому я взяла попробовать. Кстати, вот еще интересное средство, тоже от Natura Siberica. Я увидела масло, точнее облепиховый комплекс масел для кончиков волос от фирмы Natura Siberica. Ну, тут много всего написано. Оживляет, восстанавливает кончики волос, устраняет ломкость, сечение, обеспечивает термозащиту при укладке и не утяжеляет волосы. Состав: органическое масло алтайской облепихи, органическое марокканское масло органы, органические масла нанайского лимонника, белого сибирского льна и кедрового ореха, плюс витамины А и Е. Вот, ну, будем пробовать. Я люблю кончики волос именно смазывать маслом после того, как я их помою, потому что мне кажется, что они тогда менее такие сухие и более увлажненные. И последнее, что я увидела и схватила уже почти на кассе, это было вот такое универсальное средство для мытья посуды от фирмы BioMio. Почему я его взяла? Потому что эту фирму я помню еще с коробочек Iced Box. В одной из коробочек, по-моему, летних, был пробничек порошка от фирмы BioMio. И там описывалось, ну, насколько это как бы такая экологическая фирма-производитель, которая заботится о качестве продукции, что продукция была экологичной, не вредной, особенно для детей, для маленьких. И здесь мало того, что это средство для мытья посуды, также им можно мыть фрукты и овощи, что для меня, например, было дико увидеть на вот такой вот упаковке. Поэтому я подумала, что обязательно нужно попробовать. Это концентрат, то есть его можно совсем-совсем капельку добавлять, либо разводить даже с водой. Ну что, будем пробовать, надеюсь, это средство меня порадует. Ну что ж, на этом день мой для вас закончится. Естественно, я не буду уже снимать, как я монтирую и как я выгляжу после того, как я все сделаю, потому что я буду супер уставшая, это уже проверено. Большое спасибо за ваше внимание, спасибо, что посмотрели этот влог. Если вам понравился, не забудьте поставить пальчик вверх, мне будет очень приятно. Да, и если вы еще не подписаны, подписывайтесь. И до следующих встреч, пока!